Моя родива, моя пах духмяна. Так пахнуть лузе скошенные травы, грибы у лесе и солодкие суницы. Так пахне гриба после навальницы. Еще она так пахнет молоком, горячим хлебом, липовым лятком, квітнеючий духмяной гречкой, шабором, что цветели речки. Я пах родимый с осолодой вдыхаю. Найлепшего я водору не знаю. Моя родима має голос звонки, як поднебесье песни жаворонков, як клёк от бусла у гнезде на хате, як колыханка, что спевая мати, як скрип у пощи молотов дубов и рокот поле тракторов, як шепт поспелого колосся. Я так люблю родимы шматголосся. Моя родима мая колера в суквете, и она найпригожейшая у свете, такая яркая, як кветковый венок. Тут промнях синий василек, блакитный лен и светлые рамонки, и колос золотый на стебле звонки. Тут зелень зелок луговых, болоту, гушерол лесных. Гляджу навокал, не могу я наглядеться. И все такое дорогое моему сердцу. И всей душой отдана Беларуси. Историей родимой гонорусь. Народ свой працавитый поважаю. Квітнець и богатеть своей земли жадаю.